Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Namo Narayana.
Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Prabhupada Ki Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki Nama Acharya Srila Haridas Thakur Ki Prem Seka Ho Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Vadadu Sri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Ki Sri Sri Radha Krishna Gopakopi Goshyama Konga Radha Konda Giri Gova Dham Ki Jai Vrindavan Dham Ki Jai Navadvip Dham Ki Jai Ganga Mai Ki Jai Yamuna Mai Ki Jai Bhakti Devi Ki Jai Tulasi Devi Ki Jai Sarveta Bhakta Vrinda Ki Jai Go Premanande Om Vishnu Padaya Krishna Prashtaya Bhutale Shimate Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Indira Vishesha Shunyavadi Paschatya Vishatare Om Agyana Timirandhasya Gyanam Janashalakaya Chakshurin Militam Yena Tasma Sri Guru Venamaha
Navasreshtam Nanamapi Shatiputram Hatras Rupam Rupam Tasyagajam Rupuri Maturim Poshtam Dha Kurnam Girigaramaho Radhika Madhavarasam Prapto Yasya Pratita Kutaya Shri Gurum Tam Nato Sri Vandeham Shri Guru Shri Yata Padakana Shri Guru Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Raghunatam vitam tam sajivam Sadvaitam sabatutam Parijana sahitam krishna tetam nadevam Shri Radha krishna pada Sahagana lalita shri vishakantita Today being the 45th anniversary of Srila Prabhupada's incorporating the International Society for Krishna Consciousness, it is appropriate for us to consider our role within Srila Prabhupada's mission. Сегодня, в 45-летнюю годовщину того дня, когда Шрила Прабхупада учредил Международное общество сознания Кришны, подходящий момент нам понять свою роль в миссии Шрилы Прабхупады. Шрила Прабхупада founded ISKCON in pursuance of the prophecy of Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu. Шрила Прабхупада учредил ISKCON в соответствии с предсказанием Шри Кришны Чайтаньи Махапрабху. Притивите аче джато нагаради грам Sarvatra prachahoibe morana. In every town and village of the world, my name will be preached. Который сказал, что в каждом городе и деревне будут проповедовать славу моего имени. Now, that Chaitanya Mahaprabhu's name will be preached in every town and village is a momentous prediction. То, что святое имя Господа Чайтаньи будут проповедовать в каждом городе и деревне, это очень серьезное высказывание или предсказание. If we consider that Christianity, Buddhism, Islam, communism, all these great world movements, none of them ever spread to every town and village in the world. Если учесть, что христианство, ислам, буддизм или коммунизм, несмотря на то, что получили широкое распространение, так и не дошли в каждый город и деревню. Now, of course, Srila Prabhupada's founding ISKCON was not as a rival to any ism. Конечно, Шрила Прабхупада учредил ИСКОН не для того, чтобы составить конкуренцию какому-нибудь изму. But as a replacement to all these isms. Скорее, он сделал это, чтобы заменить, найти замену всем этим измам. Or as a fulfillment to whatever good is there in any of these isms. Или, может быть, даже для того, чтобы воплотить все хорошее, что есть в каждом из этих измов. Srila Prabhupada wanted to teach the science of Bhagavad Bhakti, which means the relationship, the loving relationship of the jiva, the individual living soul, with the supreme soul, Krishna. Srila Prabhupada хотел распространить учение Бхагават Бхакти, то есть любовных отношений между высшей душой Кришной и индивидуальной душой дживы. So that's it's not the same as some contrived understanding of God. Это не просто какое-то ограниченное понимание Бога. But it's the actual truth of our relationship with Krishna. Это подлинная истина о наших взаимоотношениях с Кришной. So
In propagating Krishna consciousness, we should understand that we're not in competition with any ism. Поэтому, проповедуя сознание Кришны, мы должны понимать, что мы не конкурируем с различными измами. And even though our mandate is so broad that we have to spread Krishna consciousness everywhere. Несмотря на то, что у нас очень высокие цели, мы должны распространить сознание Кришны повсюду. At the same time, we have to remember the sobering words of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Но мы должны не забывать основной принцип, который сформулировал Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такура. Who said that at the expense of all my mutts and all these properties, if I could even make one person Krishna conscious, I would consider my mission successful. Который сказал, что если благодаря учрежденной мне миссии и всем этим матхам, храмам, которые я открыл, хотя бы один человек станет преданным Кришной, то я буду считать свою миссию успешной. Because it appears to be a very difficult task to bring anyone from the realm of Maya to the realm of Krishna. Сколько это очень сложная задача привести человека из обители Майи в обитель Кришны. Дайвиеша гунамайи мама майя дуратьяя. Mamaiva ye prapadyante mayam etam tarantite. Maya is Krishna's energy. Maya – это энергия Кришны. Very powerful. Очень могущественная энергия. She's so powerful that almost all of the innumerable living beings entangled in her embrace are not even aware that they're suffering from being in Maya, in illusion. Она настолько могущественна, что все бесчисленные живые существа, окутанные ею, находящиеся под ее влиянием, даже не понимают, насколько они страдают, находясь в ее власти. We are all prisoners, but we think we are free. Мы все заключенные, но мы считаем себя свободными людьми. Looks like we're free, doesn't it? Если посмотреть, то нам кажется, что мы свободны, не правда ли? If you get enough money and you get a visa, you can go. Tomorrow you can be in America. Если у вас есть деньги, у вас есть виза, можете купить билет и завтра уже быть в Америке. Or Japan. Или Япония. Or Australia. Или Австралия. So we're free, aren't we? Мы ведь свободны, не правда ли? We can go wherever we like. Можем поехать куда нам заблагорассудится. Or even if we perform some pious activities, we can go to the heavenly planets. А если будем совершать благочестивые поступки, то можем отправиться на райские планеты. So it seems that we're free. Кажется, что мы свободны. But wherever we go, we have the shackles of birth, death, old age and disease. Но куда бы мы ни отправились, на нас будут всегда надеты кандалы рождения, старости, болезни и смерти. We can go wherever we like, but wherever we go, we are whipped. Куда бы мы ни отправились, нас будут бить кнутом. So what freedom is that? Какая это свобода? We're in suffering condition, but we don't even realize that we're suffering. Мы страдаем, но даже не понимаем этого. This is due to the avaranatmika vritti of Maya, the covering potency of Krishna's illusory energy. Так действует свойство аваранатмики, обволакивающей энергии Господа, иллюзии Господа. And some people, out of many, many spirit souls, some may come to realize that there is Maya, and we should try to get free from Maya. Совсем немногие люди понимают, что существует Maya, и что необходимо выйти из-под ее влияния. That's a very advanced stage over everyone else. Это очень продвинутый уровень. Таких But людей немного. Easy to get free from Maya. Однако освободиться от влияния Майя не так-то легко. Then she goes into, if anyone tries to escape from her, then she has another potency, another vritti, another mode of action. Поскольку если человек
прилагает усилия, чтобы освободиться из-под ее влияния, то для этого у нее есть еще одна энергия, еще одно проявление ее энергии, еще одна вритти. It's called Prakshepatmika Vritti, by which she, anyone starts to come out, she throws them back. Которая называется Пракшапатмика Вритти. То есть, когда человек пытается выбраться наружу, она его снова погружает внутрь. So it's very difficult to get free from Maya. Поэтому избавиться от ее влияния очень трудно. But Krishna says, one who surrenders to me can easily cross beyond this Maya. Но Кришна говорит, тот, кто предается мне, может с легкостью выйти из-под ее влияния. So if we surrender to Krishna, we can easily get free from Maya. Если мы предадимся Кришне, мы сможем легко выйти из-под влияния Майи. But then why don't we surrender to Krishna? Тогда почему мы не предаемся ему? Because we're in Maya. Потому что мы в Майе. So how do we get out of this? Так как же выбраться из этого? That is Chaitanya Mahaprabhu's mercy, especially. Только по милости Господа Чайтаньи. That dino hino jato chilo harinama yudharino. Those who are the most fallen, not even those who are trying to get free from her, but the most fallen, they can be saved by the Sankirtan movement. Самые падшие, то есть даже не те, кто пытается освободиться из-под влияния Майи, а самые падшие греховные могут освободиться по милости святого имени. So Srila Prabhupada, he legally incorporated ISKCON in 1966, on July the 24th. Итак, 24 июля 1966 года Шрила Прабхупада учредил организацию Международное общество сознания Кришны. Of course, that wasn't the beginning of the Sankirtan movement. Конечно, это не было началом движения Санкиртаны. But it was the official beginning of this phase of which we are all part of. Это было официальное, как бы, начало того этапа, в котором мы все принимаем участие. It's quite extraordinary. То есть это совсем необычное явление. 10 years later, when the movement was spread widely all over the world, Srila Prabhupada commented that this movement will go down in history as having saved humankind in its darkest hour. Спустя 10 лет, когда движение распространилось уже по всему миру, Шрила Прабхупада сказал, что это движение войдет в историю благодаря тому, что спасет человечество в самый темный час его существования. Very bad times. Human society is going through very bad times. Человеческое общество переживает очень темные, мрачные времена. But the Krishna conscious movement is supposed to usher in a golden age within this very dark age of Kali. Но благодаря движению сознания Кришны посреди века Кали воцаряется золотой век. Kali is a very bad age. Век Кали очень дурной век. We can get evidence of that from the written sources. One written source is Shastra. И доказательства тому приводятся в письменных источниках. Одним из таких источников является Another Шастра. Is the newspaper. А другим источником являются the газеты. Kali-Yuga Purana. То есть газеты являются Пуранами Кали-Юги. Day by day report, which gives evidence, or it, what's the word for that? It confirms the statements of Shastra. Это ежедневные репортажи, которые подтверждают то, что написано в Шастрах по поводу Кали-Юги. Кали-Юга, what shall we say? There are so many things to say. Что можно сказать о Кали-Юге? Очень много. In Kali-Yuga, the prostitutes won't have any job. В Кали-Югу проститутки останутся без работы. Because every woman will be so loose and free that there won't be any work for the prostitutes. Поскольку женщины будут вести себя свободно и будут легко доступны, что у проституток не останется работы. People are so foolish that they're torturing the earth and creating very serious bad consequences. But still, they don't want to stop. Люди настолько глупы, что пытаются эксплуатировать землю, и последствия очень пагубные получают, но
не хотят останавливаться. They say they want to gradually reduce all the pollutants that they're releasing into the ecosphere. Они заявляют о том, что со временем они сократят те вредные выбросы, которые выбрасывают в атмосферу. But they don't know if they say, well, within 20 years we'll reduce the amount of carbon fuel, but there may not be 20 years left before there's total ecological disaster. Они говорят, что вот через 20 лет сократится выбросы углекислого газа, но никто не знает, что будет через 20 лет. Через 20 лет вообще, может быть, уже ничего не остаться. But they won't stop. They can't stop because they're impelled by greed and the desire for sense gratification. Но они не могут остановиться, поскольку ими движет желание чувственных удовольствий. So this Krishna consciousness movement, it is not another ism. Этому движению сознания Кришны это не очередной изм. It is not simply some religion based on faith. Это не просто какая-то религиозная организация, основанная на вере. But it is meant to give solutions to all the problems of humankind. Смысл этой организации, предназначение помочь людям разрешить все проблемы, которые у них существуют. Srila Prabhupada, there are so many things we can say about Srila Prabhupada. His glories are endless. Очень много можно говорить о Шриле Прабхупаде. Слава его действительно безгранична. But one of the great glories of Srila Prabhupada was that he was a great visionary. Но одним из удивительных качеств Шрилы Прабхупады заключалось в том, что он был visionary means, yeah, someone who sees the future and sees something wonderful in future that no one could even think of at that time. То есть Прабхупада обладал таким как бы пророческим видением будущего. One of the main programs that Srila Prabhupada wanted to found, in fact he said it's 50% of my work is to establish agrarian varnashram communities. Srila Prabhupada говорил, что 50%, так сказать, его миссии заключается в том, чтобы учредить такие аграрные сельскохозяйственные общины по всему миру. And gradually people will come to It's coming that people will realize the value of that. И действительно подходит время, когда люди начинают понимать ценность вот такого образа жизни. Which currency is best? Dollars, euros, yen, rubles? Какая валюта лучше? Доллары, евро, йены, рубли? How about carrots? А как насчет морковки? You can't eat. I guess you could, but it's not very nourishing. You can't eat ruble bills. Конечно, банкноты рублевые можно есть, но они не очень питательные. So, when all the world economies fail, those who can grow food, they'll be in the best position. После краха мировых экономик, те, кто умеет выращивать овощи, еду, окажутся в наиболее выгодном положении. All the world economies are on a very fragile basis. Потому что все мировые экономики, они очень хрупкие, их основа очень, фундамент очень хрупкий. But Srila Prabhupada noted from Bhagavad Gita that the economic sector of society, the Vaishyas, their first business is Krishi Gorakshan, agriculture and cow protection. Шрила Прабхупада отмечает в Бхагавад-гите, что, так сказать, основную часть экономики, которой занимаются Вайши, заключается в том, чтобы заниматься земледелием и заботиться о коровах. You could have huge factories making rubber tires, but the most basic thing required is food. Конечно, можете иметь огромные заводы, которые производят покрышки для автомобилей. Но самое главное, чтобы у людей было достаточно пищи, еды.
This is very practical. This is not even religion. То есть тут речь даже не о религии, это просто здравый смысл. When Srila Prabhupada arrived in Hyderabad in India, this was about 1973. At the airport, one reporter, one journalist asked Srila Prabhupada a question. Когда Шрила Прабхупада в 73 году приехал в Хайдарабад, один журналист спросил его в аэропорту. He asked Srila Prabhupada, "Are you a Advaitavadi or an Advaitavadi?" Which means, "Do you accept the philosophical position of Madhva or that of Shankara, Ramanuja, and so on?" Он задал такой вопрос: "Вы Двайтавади или Адвайтавади? То есть вы разделяете философию двойственности Мадвачари или философию единства Шанкары или Рамануджа?" So, I mean, they don't ask, newspaper reporters don't ask you questions like that in Russia, do they? Репортеры в России, то есть журналисты в России, обычно таких вопросов не задают, не правда ли? You could say very high philosophical question. Такие очень высокие, высокофилософские вопросы. But Prabhupada replied, "That's not a very important question." Prabhupada ответил, это не очень важный, не очень актуальный вопрос. Prabhupada said, "The real problem is that there's no rain here. In Hyderabad at that time there hadn't been any rain for 2 years." Актуальная, насущная проблема для Хайдарабада то, что здесь уже несколько лет не было дождей. So Srila Prabhupada quoted from Bhagavad Gita. Srila Prabhupada процитировал Бхагавад Гиту. Anabhavanti bhutani parjanyadana sambhavaha yagya bhavati parjanyaha. That all living beings subsist on food. Все живые существа питаются зерновыми или злаковыми. This is practical, it's not religion. Это просто здравый смысл, тут речь не идет никакой религии. Food, to produce food, rain is required. Для этого, для того, чтобы росли растения, получали из них продукты питания, необходим дождь. And rain comes from performing yagya. А дождь идет из-за того, что люди совершают ягью. So Srila Prabhupada said, "Our devotees have come here to perform yagya, sankirtan yagya." Прабхупада сказал, наши преданные приехали сюда, чтобы совершать ягью, санкиртана ягью. There had been no rain in Hyderabad for 2 years. В Хайдарабаде уже... All area was parched, dry. В Хайдарабаде уже к тому времени 2 года не выпадало ни единого дождя, то есть вся земля засохла. Srila Prabhupada's disciples performed sankirtan in the streets and bazaars of Hyderabad. Ученики Шрилы Прабхупады прошли с санкиртаной по улицам и базарам Хайдарабада. And within 2 days there was profuse rain. И через 2 дня пошел сильный дождь. Similarly, at the farmland that Prabhupada was donated near to Hyderabad, devotees asked about digging wells, and Prabhupada said, "No, you perform sankirtan, rain will come." И также в случае с фермой, с землей, которую также пожертвовали искону, преданные, недалеко от Хайдарабада, преданные спросили, нужно ли им рыть колодцы. Прабхупада сказал, нет, нужны, просто совершайте санкиртану ягью и пойдут дожди. So Srila Prabhupada, he also, so many ways he was a visionary, he also saw through the cheating of printing money. И Шрила Прабхупада действительно был провидцем и предвидел многие вещи. Он также говорил о том, что напечатанные деньги, то есть банкноты, это просто обман. Which people are gradually beginning to realize what cheating this is. И сейчас люди начинают постепенно это понимать. How by by having fiat money or money that's not connected to any gold standard, it encourages corruption and cheating. Насколько, то есть к чему приводит, каким пагубным последствиям, какой коррупции и какому обману приводят вот эти печатанные деньги, которые не обеспечены ничем, не обеспечены золотым стандартом. Now all over the world, politicians are being exposed as corrupt.
politicians, police, everyone. Сейчас по всему миру проходят скандалы, разоблачения чиновников в коррупции и чинов каких-то полицейских и так далее, то есть высокопоставленных чиновников. In India, it's a very big issue how politicians are corrupt, and each party is accusing each other party, but they're all corrupt. И в Индии это очень популярная тема. Политики обвиняют друг друга в коррупции. Одна партия обвиняет другую в коррупции. На самом деле все они коррумпированы поголовно. In Britain, it's a very big issue that the police are corrupt. А в Великобритании большие скандалы в разоблачении коррупции среди высокопоставленных полицейских чинов. But it's everywhere. На самом деле это в каждой стране, повсюду в мире. Because this paper money, that you just print the money, just by printing, you make money. It fosters cheating. It is cheat. The whole concept is cheating. И в основе этого лежит обман, связанный с печатанием денег. То есть все это приводит к таким вот последствиям. So the very concept of having money, which is just symbolic, it's not like a gold coin, it has actual value, but a paper, it's just symbolic. So it just encourages cheating and bad character. Бумажные деньги не имеют никакой ценности, в отличие от золотых монет, которые имеют цену хотя бы золото. И вот такие, не имеющие никакой цены бумажные деньги, приводят к тому, что у людей проявляется вот эта склонность к обману, природа такая. Srila Prabhupada saw all these things, he understood all these things. Прабхупада прекрасно понимал и видел все эти вещи. He wanted his disciples to go village to village in India and encourage the people, just stay in the village, don't go to the city, don't become entangled in the sense gratificatory life of the city. Шрила Прабхупада хотел, чтобы его ученики в Индии ездили из деревни в деревню и проповедовали местным жителям, чтобы те оставались на селе, не переезжали в города, не стремились к городским, так сказать, чувственным наслаждениям. But we see that all over the world, just like here in Moscow, the people are coming in droves to the big city. Ну, мы видим даже здесь, в России, как вот на примере Москвы, как люди отовсюду приезжают в этот большой город. And generally they come to the big city and the character becomes spoiled completely. Когда люди приезжают из глубинки в большой город, то обычно это приводит к тому, что их качество, их характер портится. So in so many ways, Srila Prabhupada, he went completely against the grain of the modern way of thinking in so many ways. Шрила Прабхупада активно выступал против современного образа мысли, против современного мировоззрения. He pointed out the defects of the idea that women and men should have equal social roles. Он указывал на ущербность взгляда, согласно которому мужчины должны иметь с женщинами равные права, что они равны друг другу. So Srila Prabhupada, in his books, he gave us complete knowledge of Krishna consciousness. В своих книгах Шрила Прабхупада дал нам полное знание о сознании Кришны. He translated the most important works for the Gaudiya Vaishnavas. Шрила Прабхупада перевел на английский наиболее важные произведения Гауди Вайшнавов. Drawing on the commentaries of the previous acharyas. В основе его переводов легли комментарии предыдущих ачарьев. And he also gave his own contribution. И также он внес свой вклад. His own contribution means that as Krishna inspired him to write. Вклад Прабхупады заключался в том, что по мере того, как Кришна
вдохновлял его на написание книг. Шрила Прабхупада was the mouthpiece of Krishna's what Krishna wanted to say to the world. То есть Прабхупада был как бы тем проводником или рупором, через который Кришна передавал то, что он хотел сказать этому миру. Krishna personally spoke to Arjuna 5000 years ago. 5000 лет назад Кришна лично обращался к Арджуне. And he spoke to the world again through Srila Prabhupada. И вновь он обращался ко всему миру уже сейчас через Шрилу Прабхупаду. What he wanted to communicate to the world, Krishna communicated through Srila Prabhupada. То, что Кришна хотел сказать этому миру, он сказал через Шрилу Прабхупаду. So, as recipients of Srila Prabhupada's mercy, it is our duty to bring that mercy to others. Поскольку мы получили эту милость от Шрилы Прабхупады, наш долг теперь заключается в том, чтобы нести эту милость другим. The whole world can, everyone in the world can be tremendously benefited by understanding Srila Prabhupada's teachings. Каждый в этом мире получит величайшее благо, если постигнет учение Шрилы Прабхупады. So the life of every devotee in ISKCON can be simply described. Поэтому жизнь преданных ИСКОН можно описать очень просто. That they assimilate Srila Prabhupada's teachings. Они просто впитывают учение, наставления Шрилы Прабхупады. Live according to those teachings. Живут в соответствии с этим учением. And impart those teachings to others. И несут это учение другим. Srila Prabhupada, when he was asked, what will happen to your movement after you die? He said, I will never die, I will live forever in my books. Когда Шрилу Прабхупаду спросили, а что станет с вашим движением после вашей смерти? На это Прабхупада ответил, я никогда не умру, я буду вечно жить в своих книгах. He also said, if you want to know me, read my books. Он также говорил, если вы хотите узнать меня, читайте мои книги. So if we ask all the devotees, would you like to know Srila Prabhupada? And certainly everyone will reply yes. Если мы спросим у кого-то из преданных, хотели бы вы познакомиться со Шрилой Прабхупадой? Конечно, он ответит, разумеется. So there you go, there's the answer for you. You can read Srila Prabhupada's books. Вот это способ. Нужно просто читать книги Шрилы Прабхупады. So, as I have done many times, I encourage, request, exhort devotees to read Srila Prabhupada's books. И как я это делаю постоянно, я прошу, умоляю преданных читать книги Шрилы Прабхупады. Nowadays, in ISKCON, there are many other books. В ИСКОНе опубликовано много других книг, помимо книг Шрилы Прабхупады. Which is very good. That's a healthy sign. Это очень хорошо, это здоровый признак. If Srila Prabhupada had given us something insubstantial, we wouldn't expect anything to follow on from that or to develop from that. Если бы то, что принес Шрила Прабхупада, было чем-то незначительным, то трудно было бы ожидать, что это незначительное породило бы столь обширные, разнообразные последствия. So Krishna is unlimited, and glorification of him is called kirtan, and that should go on unlimitedly. Кришна безграничен, и прославление Кришны, киртан, также должен протекать бесконечно, без конца. And one of the important methods of kirtan is by glorifying Krishna through the medium of books. И один из главных способов прославлять Кришну – это посредством печатания книг. But at the same time, we should know that Srila Prabhupada's books are the law books. Но мы не должны забывать о том, что книги Шрилы Прабхупады – это своего рода кодексы для всего человечества. So it is the duty of every follower of Srila Prabhupada to read those books of Srila Prabhupada. Поэтому долг последователей Шрилы Прабхупады заключается в том, чтобы хотя бы читать книги Шрилы Прабхупады. And
understand what message Srila Prabhupada is giving us. И попытаться понять, каково же учение, каково послание Шрилы Прабхупады. Because there are now many devotees within ISKCON. Сейчас в ISKCON уже очень много преданных. There are many different approaches or and levels in which Krishna consciousness is practiced. Есть разные подходы к сознанию Кришны, есть разные уровни, на которых практикует сознание Кришны. But understanding that Srila Prabhupada, who 45 years ago on this day incorporated ISKCON with himself as the founder Acharya, it is important for all of us to know what are the teachings of the founder Acharya. Но отмечая, повторюсь, сегодня 45-ю годовщину того момента, когда Шрила Прабхупада учредил Международное общество знания Кришны, мы должны, и стал таким образом ачарья-основателем этого движения, мы должны понять, в чем же заключалось его учение. Because to external vision, the Krishna conscious movement might appear to be like another religion. Потому что внешне может показаться, что сознание Кришны — это еще одна религия. Part of Hinduism. Такая разновидность индуизма. But Srila Prabhupada always presented that this is Bhagavat Tattva Vijnana, the scientific knowledge of the Supreme Personality of Godhead and everything in relation with Him. Но Прабхупада всегда подчеркивал, что это Бхагават Таттва Вигьяна, научное знание о Верховной Личности Бога, и о Верховном Господе и о том, что все является связанным с Ним. If we don't know what is this Bhagavat Tattva Vigyana, the scientific knowledge of the personality of Godhead, then we join a religion. Если мы не знаем о существовании Бхагават Таттва Вигьяна, то тогда мы становимся членом какой-то религиозной конфессии. Religion in the sense that people think, well, this is my religion, that's someone else's religion. В том смысле религии, что один считает своей религией такую религию, другой считает своей религией другую религию. But this science of one's relationship with the Supreme, that is dharmasya hyapavargyasya nartotayo pakalpate, that is to be undertaken not in the method of any materialistic religion. Но наука о связи с Верховным Господом не является, как сказать, какой-либо религией, не является просто религией. Jivasya tattva jignyasa. One should live for the sake of inquiring into the ultimate reality. Человек должен, живя, вопрошать об абсолютной реальности. This we will understand by studying Srila Prabhupada's books. И об этом мы узнаем, читая книги Шрилы Прабхупады. Which keep us always focused on reality. Которые постоянно сосредотачивают наше внимание на реальности. What is reality? В чем реальность? Reality is a transcendental cowherd boy. Реальность — это трансцендентный мальчик-пастушок. But to come to the lotus feet of Gopal, to sing and dance and play with Gopal, we will have to come out of this maya, this illusion of thinking of this world as reality. Но для того, чтобы найти прибежище в лотосных стоп Гопала, необходимо выйти из иллюзии, которая заключается в том, что мы считаем этот мир иллюзорной, подлинной реальностью. If we read Srila Prabhupada's books and listen to his lectures, they may seem to be repetitive. Если мы слушаем лекции Шрилы Прабхупады, читаем его книги, нам может показаться, что он часто говорит об одних и тех же вещах. Again and again and again, Srila Prabhupada points out
This material world is miserable. Вновь и вновь Шрила Прабхупада повторяет, что в этом материальном мире живое существо постоянно преследует страдания. There is birth, death, old age and disease. Насколько в этом мире существуют болезни, старость, рождение и смерть. We're trying to be happy in a place of suffering. Мы пытаемся найти счастье в том месте, где все страдают, где счастья нет. Шрила Прабхупада makes these basic points again and again and again. Шрила Прабхупада вновь и вновь повторяет эти элементарные вещи. Why does he do so? Зачем он это делает? We can understand that it's very difficult to get anyone to understand even these basic points. Therefore, Prabhupada repeats them again and again and again. Он вновь и вновь повторяет эти вещи, поскольку очень трудно найти кого-то, кто бы понимал эти вещи. We can even study the Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam. We can go for a course. Кто-то может изучить всю Бхагавад-гиту, весь Шримад-Бхагаватам, пройти курс обучения. Бхакти-шастри курс. Курс Бхакти-шастри. We can pass with high honors. Может сдать экзамен, получить диплом с отличием. We can write in the answer, yes, miseries of material life are birth, death, old age and disease. Adhyatmik klesh, adhibhautik klesh, adhidaivik klesh. We can get first prize by writing all the right answers. Он может правильно ответить на все вопросы этого итогового теста, перечислить все материальные страдания, рождение, старость, болезни, смерти, от ятмика, от хибаутика, от хидавика, клеша, все это перечислить, получить высший балл за тест. But have we understood? Do we take it seriously that this material world is miserable? Но действительно ли мы поняли, что этот мир идоль страданий и действительно ли мы осознали этот факт? Gopal is very, very far away from anyone who has any intention to enjoy this material world. Gopal находится очень и очень далеко от тех, кто находится в этом мире и пытается здесь наслаждаться. If we listen to Srila Prabhupada's lectures, we can hear in his voice there's always this urgency, this pressing others, take it up, take it seriously. Если мы слушаем лекции Шрилы Прабхупады, мы можем услышать в его голосе эти нотки чрезвычайной ситуации, чрезвычайной необходимости, важности вот этого знания. So this Krishna consciousness movement is meant for delivering the whole world, the whole universe. Движение сознания Кришны предназначено для того, чтобы освободить не только все человечество, но всю Вселенную. Нам хойте хой сарва джагате ништа. By the holy name of Krishna, the whole universe can be delivered. Благодаря святому имени Кришны, все обитатели этой Вселенной могут получить освобождение. That's one perspective. Это один взгляд. Another perspective is that if even one person can come out of the enthrallment of Maya, that is a very great achievement. Другой взгляд заключается в том, что даже если один человек вырвется из оков Майи, то это будет уже величайшим достижением. One of the battlefronts that Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur fought on was the fight against the Prakrita Sahajiyas, or the devotees who, devotees of some sort, but with misunderstandings of Krishna consciousness. Один из фронтов, на котором сражался Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур, это был фронт борьбы с Пракрита Сахаджиями, то есть своего рода преданными, которые разделяли, так сказать, ложные представления о сознании Кришны. So, a very common misconception that Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur fought against was that, well, you just chant Hare Krishna, that's all. И одно из заблуждений, с которым боролся Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур, заключалось в том, что достаточно просто повторять Хари Кришна и все. Just chant. Просто повторять. Харе нама, харе нама, харе нама, ива кейва лам, кало нас, джейва нас, джейва нас, джейва гати раньяца. The holy name is all in all.
Святое имя — это высшая ценность. But the holy name, how that is to be chanted, that is to be chanted Shuddha Nam, in a pure conception. Но как нужно повторять святое имя? Святое имя нужно повторять чисто. Святое имя должно быть чистым, Shuddha Nam. Therefore one has to take so much training to come to the platform of purely chanting. Человек должен пройти обучение, научиться тому, как повторять святое имя чисто. If we think that, well, somehow or other we'll get people to chant Hare Krishna. Иногда некоторые думают, ну, лишь бы как повторяли люди Hare Krishna. That's all we have to do. Все, что от нас требуется. But there's so much training to understand who is Krishna, what is our relationship with Krishna. На самом деле человек должен получить образование. Кто такой Кришна? Каковы наши взаимоотношения с Кришной? Means a change of consciousness. То есть должно поменяться его сознание. A change of, in our whole mode of life. То есть поменяться весь образ жизни целиком. Instead of thinking of ourselves as the enjoyers of this world, to understand that we are to be enjoyed by Krishna. Вместо того, чтобы считать себя наслаждающимися в этом материальном мире, человек должен понять, что он является объектом наслаждения Кришны. There's the roar of the motorbike. Слышите, да, мотоцикл рычит. Someone is going fast on a motorbike, making a lot of noise. Кто-то едет быстро на мотоцикле и создает много шума. He's declaring, I am the supreme enjoyer. Тем самым он заявляет, я верховный наслаждающийся. Just see how powerful I am. Посмотрите, какой я могущественный. How much noise I am making. It's not him, it's the motorbike. Сколько шума я создаю. На самом деле даже не он, это мотоцикл просто создает этот шум. How I'm defying death. You see, it's so dangerous, but I can take this risk. Как я попираю смерть. I'm so powerful. Как я попираю смерть ногой. Это очень опасное дело ездить на мотоцикле. Но я очень могучий и езжу очень быстро. Maya has a package for everyone. У Майи найдется средство для каждого. Just like people are very fond of dogs. Например, люди очень любят собак. So the dog makes you think that you are God. И собака заставляет человека считать себя Богом. He becomes totally dependent on you. Поскольку она становится зависимой от своего хозяина, преданным слугой своего господина. He's always happy to see you. Собака всегда радуется при встрече с хозяином. He has Shuddha Bhakti toward you, loves you. У нее Shuddha Bhakti, чистая преданность по отношению к своему хозяину. So the dog owner thinks, you see my dog. He's understood the absolute truth. И хозяин собаки смотрит на собаку и думает: посмотрите, моя собака постигла абсолютную истину. Everyone else in the world is, they didn't realize, but my dog has realized. Никто в этом мире не понимает этих вещей, но моя собака поняла. That I am the supreme friend of all living beings, or at least my dog. Что я являюсь высшим другом всех живых существ, ну по крайней мере моей собаке точно. All living beings, and he's completely dependent on me. Все живые существа, ну, по крайней мере, моя собака полностью во всем зависит от меня. So like this, Maya has different packages for everyone. У Майи средства есть для каждого. But the story for everyone is birth, death, old age, and disease. Но при этом каждый вынужден рождаться, болеть, стареть и умирать. But we're addicted to that. Но мы привязаны к этому. So the Vaishnava preachers, they try to remold our consciousness. И проповедники сознания Кришны, они пытаются изменить сознание людей. It's very painful to hear these things. Людям очень больно слушать об этих вещах. Everything in this world is temporary. Что все в этом мире временно. We have no relationship with it. Что у нас нет, по сути дела, никакой связи с этим миром. Everything that we love in this world is meaningless. Все, что мы любим в этом мире, не имеет смысла. There is no love in this world. В этом мире нет любви.
is only suffering. Есть только страдания. All our material ambitions, they all end simply in pain and suffering. И все наши материальные амбиции заканчиваются болью, страданием. Who wants to hear this? Кто хочет слушать об этом? It's better to have a religion. Лучше уж стать членом какой-то религиозной конфессии. In which there's simply blind faith. That's been, yeah. Где исповедуют слепую веру. All this thinking, it's too much hassle. Думают, ну, слишком уже об этих Just вещах. Blindly believe that if I join this religion, then everything will be all right. Просто где нужно поверить, что вот став последователем этой конфессии, все будет хорошо. God will look after me. Бог позаботится обо мне. I will go to heaven. Я отправлюсь в рай. Who is God? Don't know. А кто такой Бог? Да, я не знаю. Doesn't matter that much anyway, does Да не важно, какая разница. But the main thing is, he'll make me happy. Главное, что Он сделает меня счастливым. And heaven, well, it'll be fun, whatever it is. А рай? Ну что такое рай? Ну я не знаю точно, но будет весело, уверен. Don't make Krishna conscious a religion. Не превращайте сознание Кришны в религию. God will bless us here. We shall be happy here. Бог благословит нас здесь и сейчас. Мы возрадуемся и будем счастливы. We'll make Krishna conscious a process for being happy in this world. Давайте сделаем сознание Кришны, так сказать, процессом, как обрести счастье в этом мире. Of course, Srila Prabhupada did want to see people happy in this world. Конечно, Шрила Прабхупада хотел, чтобы люди, живущие в этом мире, стали счастливыми. For this reason, he wanted to set up farm communities so people could live simply. И поэтому он хотел, чтобы преданные основывали сельскохозяйственные общины, фермы. Without the extreme suffering and anxiety that the complex modern city life necessarily engenders. Чтобы люди могли там жить счастливой жизнью и избегать тех страданий и беспокойств, которые присущи жителям больших городов. Srila Prabhupada wanted to see people happy in this world also. Srila Prabhupada, конечно же, хотел, чтобы люди в этом мире были счастливы. But with the understanding that that happiness is that happiness means Krishna-centered life. Но Шрила Прабхупада понимал, что в основе счастья лежит жизнь, в центре которой стоит Кришна. Live simply with Krishna in the center. Нужно жить, вести простой образ жизни и поставить в центр своей жизни Кришну. So please keep Srila Prabhupada's teachings in the center of our lives. Поэтому стройте свою жизнь на учении, на принципах Шрилы Прабхупады. There are many, as I said, there are many approaches to Krishna consciousness. Как я уже сказал, есть разные подходы к сознанию Кришны. But the powerful acharya who gave us Krishna consciousness is Srila Prabhupada. Но могущественным, уполномоченным ачарьей, который даровал нам сознание Кришны, является именно Шрила Прабхупада. So there are many books. Есть много разных книг. I've also written many books. Я тоже написал несколько книг. But we should be grounded or have our basis in Srila Prabhupada's books. Но в основе нашей жизни должны лежать книги Шрилы Прабхупады. All other books of the faithful followers of Srila Prabhupada are supplementary to Srila Prabhupada's books, and they should never be considered substitutes to Srila Prabhupada's books. Книги, написанные верными последователями Шрилы Прабхупады, являются дополнением книгам Шрилы Прабхупады. Их нисколько не стоит считать заменой книг Шрилы Прабхупады. We may prefer to read different books, but Srila Prabhupada's books, they give us very clearly and straightforwardly the understanding of Krishna consciousness. Может быть, нам нравится читать разные книги, но именно книги Шрилы Прабхупады дают нам ясное и четкое представление о сознании Кришны. So, as we contemplate our role in Srila Prabhupada's ISKCON on this anniversary of the incorporation of ISKCON.
И так задумываясь о своей роли в движении Шрилы Прабхупады в этот день, в годовщину того дня, когда он основал это движение. We can consider that to best fulfill Srila Prabhupada's gargantuan mission, his massive mission, the best way we can prepare ourselves for that is to become a good follower of Srila Prabhupada. Мы можем понять, что наилучшим образом сыграть свою роль в этой гигантской миссии мы сможем, став настоящим подлинным последователем Шрилы Прабхупады. All right, that's what I'll say for now. If anyone has any questions, please ask. На этом я закончу. Если есть у кого-то вопросы, пожалуйста, можете задать. Thank you all for coming here. Большое спасибо, что пришли. On this hot afternoon. В этот жаркий день. It's not very comfortable being inside here. Здесь не очень, может быть, приятно сидеть внутри. It's a nice facility, but as you can all feel, it's quite warm today. То есть это замечательный павильон. Но, как все вы заметили, сегодня достаточно жарко. So thank you for coming to hear and chant about Krishna despite the heat. Благодарю вас за то, что пришли, чтобы слушать о Кришне, повторять его святое имя, несмотря на жару. Please keep on coming. Продолжайте, пожалуйста, приходить. Hearing and chanting in the association of devotees is maybe the greatest gift that Srila Prabhupada gave us all. Слушание и повторение святого имени в обществе преданных, возможно, это самый величайший дар Шрилы Прабхупады нам. Шрила Прабхупада wanted this, that devotees come together and hear and chant about Krishna. Шрила Прабхупада хотел, чтобы преданные собирались вместе, слушали повествование о Кришне и повторяли его святое имя. So just by coming here, you're pleasing Шрила Прабхупада. И просто придя сюда, вы уже удовлетворяете тем самым Шрилу Прабхупаду. So please continue to do so. Поэтому, пожалуйста, продолжайте это делать. Yeah, any question? Есть какие-то вопросы? Do we have another? Is there another? Есть микрофон? Hare Krishna. Не могли бы вы объяснить разницу между чтением и изучением книг Шрилы Прабхупады, если то и другое делать самостоятельно? Я не беру сейчас курсы Бхакти-шастры тогда. Домашние. Can you explain the difference between reading and studying Srila Prabhupada's books if we talk about personal reading and personal studying and not taking a course of studies? Well, reading and studying are often considered synonyms. Ну, часто чтение и изучение книг используют как синонимы. But the term study gives the sense of more going more deeply, not simply superficially reading. Но под словом изучение имеется в виду, что это не просто поверхностное чтение, это более глубокое, серьезное чтение. In the Upanishads there are three terms. В Чандогья Упанишад есть три термина. Shravan, Manan, Nididhyasana. Which means, Shravan means hearing. Shravan означает слушание. Mananam means contemplating. Mananam значит созерцание. And Nididhyasana means internalizing. Nididhyasana означает размышление. Internalizing. Yeah, that means Guru Mukha Padma Vakya Chitete Koriya Oikya. What we hear from the Guru, or in this case the Shastra, we make that one with our heart. Ну, можно сказать, принятие сердцем. То есть то, что мы слышим от Гуру, то, что мы слышим, слова, которые исходят с его уст, его наставления, мы принимаем своим сердцем, в своем сердце. So reading, that should be very attentively. Поэтому читать нужно очень внимательно. Tachinvan supatan vicharana param.
in the Srimad Bhagavatam, it says that one should hear Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam говорится, нужно слушать Srimad Bhagavatam. Very carefully recite Srimad Bhagavatam. Очень внимательно декларировать, читать, то есть Srimad Bhagavatam. And apply one's intelligence to understand it. И используя разум, пытаться понять Srimad Bhagavatam. And the result will be vimuchen naraha. Any person who does this, they will go back to Godhead. И в результате этого, то есть любой, кто это делает, он сможет вернуться обратно к Богу. Yeah, some other questions. Еще вопрос? Pass the mic. Смита Кришна. What happened to the microphone? Гуру Махарадж. Что вы бы посоветовали московским преданным, которые живут в городе, перебраться на землю жить или оставаться в городе? What would you recommend to Moscow devotees who live in the city? Should they remain in the city or should we move to the country and to start living on land? Well, I mean, it's a different case for each individual person, isn't it? Ну, это в каждом индивидуальном случае будет, так сказать, свой ответ. There's a lot of mercy to be had for those who will take up this mission, which Srila Prabhupada said, 50% of my mission still to be fulfilled in developing the Varnashram. Конечно, это очень серьезная миссия выполнить вот эти 50% миссии Шрилы Прабхупады, о которой он говорил, восстановить систему Варнашрамы. But mostly even the people won't, they won't go anyway. They won't. Но в большинстве своем люди не хотят жить на земле. Prabhupada said that people won't go to the farms because in the city there's sense gratification. Прабхупада говорил, люди не хотят жить в деревне, потому что в городах больше чувственных удовольствий. So, there's those who want to help fulfill Prabhupada's mission in that way, they can do so. Поэтому, если человек хочет принять вот таким образом участие в миссии Шрилы Прабхупады, помочь ему в этой миссии, то он может это сделать. Еще какие-то вопросы? Да, нужно подходить, кто хочет вопрос задать, можно подойти к микрофону. Хари Кришна, у меня вопрос следующий. В настоящее время ученые вот, говорят больше о различных способах выращивания овощей и фруктов без использования обычной традиционной аграрной технологии, то есть там гидропоника и прочее. И они говорят, что нам не нужно будет возвращаться из городов в деревни, трудиться в деревнях, а можно будет в высотках выращивать все это спокойно с помощью химии. Как вот относиться к таким новшествам? Спасибо. Nowadays scientists say about the importance of new methods of agriculture, like hydroponics or something, when there is no need to live on land, but everything can be planted and grown on chemicals within cities by people living in blocks of flats. So what should be our attitude towards such ideas? Well, in Bhagavad Gita, Krishna says that anna, or food, ultimately is produced from sacrifice, not from chemicals. В Бхагавад Гите Кришна говорит о том, что анна, пища, является результатом жертвоприношения, а не химикатов каких-то. By God's arrangement, food is produced from the land. Господь устроил так, что
пищу родит земля. The karmis are always trying to prove themselves better than God. А карми пытаются доказать всегда доказать то, что они лучше Бога. But the end result is a disaster always. Но в конце концов все это заканчивается катастрофой. Just like they had the green revolution by bringing in fertilizers and pesticides, they increased the production of food. Например, была такая вот зеленая так называемая революция, когда использование пестицидов и химикатов увеличило производительность производства сельхозпродукции. But in a few years, all the areas where they brought in their green revolution, it turned into a brown revolution. The whole soil was spoiled. Но через несколько лет использование этих удобрений земля из зеленой, так сказать, превращается в коричневую, то есть на ней уже ничего не растет. So now the soil is spoiled in much of the world. Now they're going into the Amazon rainforest and Africa, and they're spoiling all the soil there too. И сейчас уже на земле почва испорчена, отравлена практически везде. Остались какие-то участки в Африке или в лесах Амазонии, но и туда уже проникают все эти новые технологии. And the food grown by such methods is also not nourishing. Но пища, которая получается, то есть которые продукты, которые выращиваются с использованием таких технологий или методов, они не очень питательны, не очень полезны. So don't trust all these people who are playing at being God. Поэтому не нужно доверять людям, которые имитируют Бога. There's no need to invent new ways of farming. Не нужно изобретать новые способы сельского хозяйства. Мы вам поклоны, Гуру Махарадж. Вопрос. Я спрашивала у одного старшего преданного по поводу жизни на земле. То есть мне это очень привлекательно. Он сказал, что это может быть слишком просто. То есть наша миссия — это проповедовать. Проповедовать нужно в городах. То есть он говорит, что я тоже думал о том, что переехать на землю, но потом понял, что моя миссия — проповедовать. Проповедовать нужно в городе, потому что там наибольшее количество людей, которые желают наслаждаться. Если мы уедем из города, то есть мы не сможем так проповедовать и будем только заниматься собой. I asked a similar question about living on land to one senior devotee, and he answered that he was thinking about it, but he understood that our mission is to preach, and the best way to preach is to preach in the cities where people are inclined to sense gratification. So it's better to stay in the cities and preach to those who are inclined to sense gratification than to live peacefully in the village, which is quite simple. And I'm supposed to reply to that. Better to stay in the cities and preach. Yeah, but does that mean we just throw out Prabhupada's idea of going to the land? Ну, это что означает, что мы должны отказаться от этих представлений Шрилы Прабхупады, согласно которым, что идеальной жизнью является жизнь на земле? Most people are not preachers. Большинство людей не являются проповедниками. Но даже если вы проповедуете, то вы столько времени тратите просто на свою работу. So it's actually difficult to be Krishna conscious in many ways, because one has to work, one has to, in the city one has to work, in the association of non-devotees, it's not conducive for Krishna consciousness. В городах очень трудно практиковать сознание Кришны. Человек вынужден работать, общаться с материалистами. Трудно практиковать сознание Кришны. So therefore, demonstrating a better way of life, where people can live simply and happily with devotees and have a God-centered life, that in itself is a very important form of preaching. It's taking theory into practice.
Но если мы продемонстрируем такой простой образ жизни, когда люди живут простой, счастливой жизнью, богоцентричной, то само по себе это является лучшей проповедью. Это воплощение теории как бы в практику. If we don't put it into practice, then we become just another theoretical religious cult. Если мы на практике это не применяем, эти принципы, то мы превратимся, так сказать, в очередной теоретический культ. Махарадж, я слышала, что есть такой демон Мадхусудана. Кто это? Какую анартху он олицетворяет? Мадхусудан — это не демон. Мадху, демон Мадху, да. I heard there is a demon called Madhu. So, which anartha does he personify? What is the story? What? The anartha of not keeping your ears clean. Anartha грязных ушей, он олицетворяет. Said to have come from the earwax of Lord Vishnu. Or Lord Brahma. Or Lord Vishnu. То есть он появился из ушной серы Господа Вишну. In Bhagavad Gita, that Srila Prabhupada comments that Arjuna addresses Krishna as Madhusudana because Arjuna has doubts and he expects that Krishna, just like he killed the demon Madhu, would kill the doubts in Arjuna's mind. Bhagavad Gita, Arjuna называет Кришну Мадхусуданой, часто использует это имя. Он говорит, подразумевая то, что точно так же, как Кришна убил этого демона, он должен убить демона его сомнений. То есть речь идет о сомнениях. Вы упомянули, что сейчас существуют разные подходы к практике сознания Кришны. И вот, в частности, одни преданные говорят, что ведическая культура или ведический образ жизни является своего рода воплощением философии сознания Кришны, и как бы логично было бы строить свою жизнь именно на принципах шастры, на принципах именно ведического образа жизни. В то время есть группа преданных, которые утверждают, что в принципе это не так важно, какому образу жизни, на чем вы основываете свой образ жизни, это может быть западный образ жизни, в принципе. Живите как хотите, лишь бы повторяли Харе Кришна и распространяли там книги или еще что-то, в общем, проповедовали. То есть насколько это актуально в видении Шрилы Прабхупады, следование именно ведической культуре и ведическому образу жизни. You mentioned there are different approaches to Krishna consciousness. There is one group of devotees who propagate Vedic values and Vedic principles of life. Say that it's really important to lead this way of life, and this way of life is application of knowledge, Vedic knowledge. But there's another group of devotees who say that it's not important, these Vedic principles are not so important. You can lead a Western life, way of life, and still be Krishna consciousness. So what is the importance of Vedic principles and Vedic way of life? According to Srila Prabhupada's teaching. Well, the Vedic culture is that which fosters and nourishes Krishna consciousness. Ведическая культура — это культура, которая благоприятна для сознания Кришны, которая питает сознание Кришны. It's that culture which in which Krishna consciousness is naturally practiced. Это культура, при которой практиковать сознание Кришны очень легко и естественно. It's the culture that Krishna himself practices.
И это та культура, в которой живет, и которой следует сам Кришна. So to some extent we can practice Krishna consciousness within Western culture, but it's not as favorable as the original Vedic culture. И до какой-то степени, конечно, мы можем практиковать сознание Кришны, ведя западный образ жизни, но это не столь благоприятно, как жить в соответствии с ведическими принципами. For instance, I see women devotees coming to this meeting of devotees like this one here. Ну, к примеру, я вижу, как женщины преданные приходят сюда, в общество преданных, в такие дни, как сегодня. Dressed in such a way that part of their breasts are showing. Одеты таким образом, что видна часть их груди. Which is considered quite normal in the West, especially in summer. И на Западе такая одежда, такой образ жизни считается нормой. But that is not, so that's a normal part of Western culture, but it's not very conducive for Krishna consciousness. То есть это норма для западного образа жизни, но это не очень благоприятно для сознания Кришны. There should be some modesty in dressing. То есть женщины должны проявлять скромность в одежде. So and that's just one example. Вот. If you follow the traditional value, один из that примеров. Is better for Krishna consciousness. То есть, если следовать традиционным принципам и ценностям, то это гораздо полезнее для сознания Кришны. There are so many examples. Ну, есть много примеров, тут можно привести. Chaitanya Mahaprabhu's kirtan is the instruments of principally mridanga and kartals. В киртане Господа Чайтаньи основными инструментами являются мриданги и карантамы. So we can bring so many other instruments also. Ну, мы можем использовать различные другие инструменты. So that may be attractive. Это может быть привлекательно для людей. But Chaitanya Mahaprabhu likes mridanga and kartals. Но Господь Чайтанья любит, когда киртан исполняют под аккомпанемент мриданг и картал. So we can chant Hare Krishna in various ways with various instruments. Мы можем повторить Hare Krishna под аккомпанемент разных инструментов. When we come to the platform of wanting to please Chaitanya Mahaprabhu, then we all have mridanga and kartals. Но когда мы достигнем такого уровня, когда единственным нашим желанием будет удовлетворить Шри Чайтанья Махапрабху, тогда мы будем играть только на мридангах и караталах. These are just some examples. Ну, просто примеры. Anything else? Еще вопросы есть? Интересуется, ну, можно ли распространить сознание Кришны без поддержки власти, правительства? У меня такие сомнения есть. Может быть, сначала провести власть, потом... Я не расслышал слова. После, следующее за словом «интересуется». Интересуется что? А можно ли? А можно ли? Без проповедовать, распространять сознание Кришны без поддержки власти. Нужно ли сначала продвигать там? Да, my friend is interested to know whether it is possible to preach Krishna consciousness without support of government and like political leaders, leaders of society. Maybe it's better to first gain their support to preach to them and then to preach widely Krishna consciousness. But all the preaching of Krishna consciousness is going on all over the world. It's mostly without the support of government leaders. Но проповедь сознания Кришны, которая происходит по всему миру, она осуществляется главным образом без какой-либо поддержки лидеров и руководства разных стран. Maybe it's better, you said, maybe it's better to get the support of the government leaders. Что вы говорите, может быть лучше заручиться поддержкой лидеров или правительства? Okay, you go and get the support of the government.
Конечно, конечно лучше. Отправляйтесь и заручитесь их поддержкой. I have no objection. Я не возражаю против этого. Thank you so much again for coming. Еще раз хотел бы поблагодарить всех за то, что пришли. Hope to see you all again. Надеюсь снова с вами увидеться. Hare Krishna. Я сделаю небольшое объявление. Вот вы знаете, что его святейшество Бхактивикаша Свами является автором нескольких книг. И эти книги, они сейчас представлены здесь. Вы можете подойти, приобрести и даже получить автограф автора. На русском языке, на английском языке книги. Yeah, I told them. No, in Russian, I don't English. CDs of lectures are also available. Лекции на компакт-дисках. Также доступно, так что тут неудачно поставили. Куч пустак о лекча DVD упаладхэ. Инди мэйби.